С вами опять я, снова Сеня Треноженко, карта The Train. Помните, в прошлом гайде или позапрошлом я рассказывал, как нужно выходить на трейне на зеленке, но теперь поговорим про defense. Как защищать Plant А. Э, Дело в том, что очень часто многие из вас, там, не знаю, ошибаются, вас ловит снайпер где-нибудь на зелени, вас ловит снайпер, опять же, на зелени только снайпер, который выходит из медла. Часто вы выходите из зига, пытаетесь пропушить вверх-вниз, где-нибудь здесь происходит стычка, ну или наверх-низе, вам тоже приходится нелегко. Я же хотел бы поговорить буквально немного о концепции, которую можно применять на трейне. А именно, как и на многих картах, есть, скажем так, два дефенса. Это ближний дефенс и дальний дефенс. В чем заключается у нас дальний дефенс? Дальний дефенс заключается в том, что все, судя по названию, находятся далеко. Самые хорошие позиции как раз-таки для далекого дефенса — это новая вышка, это какая-нибудь четвертая линия, вот отсюда можно играть неплохо. Особенно, когда террористы начинают накидывать смоки, вы этот смок можете сами прошивать. Также где-нибудь на заднем пленте можно находиться, если не на этой линии. Сюда, например, лучше не высовываться, не выходить, потому что часто в медле стоит снайпер, который как раз-таки вот в эту позицию именно просматривает. Но если вы хотите, тоже можете рискнуть, выйти с АВП и попытаться отстрелить как раз-таки такого террориста. Ну и на зелени играть чисто на чек, но если вы сразу же замечаете там террориста и знаете, что он там находится, лучше, конечно, отойти, накидывать какие-то стандартные смоки, накидывать флешки, коктейли Молотова и, в общем, делать все, чтобы потянуть немножко времени. Когда начинается раскидка, в зависимости от того, какую сторону начинают пушить террористы, можно или наоборот откидывать флешку, смок, который, например, вам прилетел в лицо, и пропушить, продавить, или просто начинать простреливать этот смок и пытаться наносить дэмэдж игрокам атаки, которые начинают выходить. Ну а, соответственно, если выход идет направо под окна, то должна работать новая вышка, должен работать человек, который находится на пленте или между вагонами. Тоже можно сидеть вот здесь, таким вот образом, и прятаться, например. Позиция неплохая, здесь вас никто и ничто не прошьет. Единственное, что это террористы, которые будут заходить уже по линиям, могут вам наносить много дэмэджа. Но опять же, вы в своей команде или вы там на своем матчмейкинге должны четко отрабатывать любую позицию, то есть много на ней провести времени, чтобы понять, во-первых, как здесь правильно себя вести, понять всевозможные тайминги, понять, какие гранаты можно откидывать и как здесь вы слышите своих оппонентов. То есть здесь будут ситуации, когда будет невероятное количество смоков, куча экшена, и вы должны по наушникам понять, так, слева, вправо, где бегут, куда выйти, куда стрелять и так далее. В этом, скажем так, сила любого профессионального хорошего игрока. Ну и, соответственно, два человека или на Б-пленте, или один человек на Б-пленте, в зависимости от того, какой дефенс вы навязываете. В принципе, можно часто оставлять одного человека, который там бежит, к примеру, сюда, играет на чек, слушает, если кого-то видит, моментально уходит, накидывает там себе какой-нибудь смок, коктейль и играет уже пассивный дефенс. Соответственно, к нему приходит тиммейт с АВП и играет дальше. Кстати, тиммейт с АВП может изначально стоять вот здесь с АВП, чекать зиг, и как только инфа какая-то под Б, то он может выходить под Б, занимать этот вагон и уже чекать верхний и нижний. Ну и, соответственно, вот такой вот у нас дальний дефенс. Причем можно также рисковать и оставлять вообще одного человека на Б, потому что на трейне, в принципе, наверное, чаще ходят на план, где-то в 60%, может, в 70%, и в 30% ходят на Б, потому что на Б выйти тяжелее, и Б сдержать тоже тяжелее, чем А. Поэтому А можно принимать часто вчетвером. Но, опять же, все зависит от вашего соперника и как вы вот эту цепочку выстроите, потому что если террористы начнут вас читать, тогда они, конечно же, будут выходить на Б, когда там один человек, выходить на А, когда тут три человека, или два человека и так далее. Поэтому здесь вы должны давать инициативу. Что касается ближнего дефенса, то в принципе можно выходить огромным количеством людей из зига, пытаться перестрелять, например, игроков за атаку, дальше зайти наверх-вниз, играть здесь аккуратно, ворваться наверх-вниз и, например, вдвоем сесть на этой позиции. Один сидит, к примеру, где-нибудь вот здесь, вот так вот, второй сидит, например, вот здесь. Аккуратно можно подлезть. Ну а если не хотите залазить, можно
просто вот так смотреть. Причем не бойтесь каких-либо флешек, потому что у вас рядом отвернутый, по сути, тиммейт, который, в принципе, вовремя может развернуться и помочь. То есть он не ослепнет, потому что он смотрит мидл. Вдвоем наверх-низ интересная комбинация. Третий, например, может находиться где-нибудь возле зелени, понятное дело, но можно вообще экспериментировать. Можно, например, снайпера здесь поставить на зеленке, снайпера, который отвечает как бы за зелень, и снайпер, который помогает по инфе чуваков сверх-вниз отцеливать мидл. Тоже неплохой вариант. Ну и 2 человека на Б. Вот такой вот он гайд по трейну. Надеюсь, я вам объяснил какие-нибудь основные моменты. Ставьте пальчики вверх, ну и подписывайтесь, естественно, на канал Na'Vi CSGO.